И всем привет, ребята! И я буду делать новый мини-фильм, потому что у меня новые персонажи. И ладно, приятного просмотра! Опять эту гребаную школу. Привет, братик, садись, я тебя покормлю. Доброе утро, сеструха. Я сейчас за стол сяду. Ты можешь побыстрее? Я вообще-то в школу опаздываю. Если хочешь, то сам готовь. Дай чайнику завариться. И да, не спрашивайте, почему она на воздухе сидит. Я не знаю, как еще один стул сделать. Максим, короче, чай скипел, я пойду тебе налью чай и мне. Вот, держи, братик. Ладно, сестра, я пошел в школу, а то опоздаю за тебя. Ну ладно, иди. Ненавижу его, за что он со мной так? За что? Ты что? Итак, дети, сегодня у нас тема контрольная, ваша любимая. Да-да, я знаю, это не тема, но, короче, так. Саша, подойди ко мне, пожалуйста, и раздай листочки. Извините, я не смогу, у меня нога болит. Ладно, если у тебя болит нога, тогда после уроков зайди к медсестре. И да, дети, продолжаем урок. Все, дети, урок закончен. И да, Саш, не забудь к медсестре зайти, посмотреть, что там у тебя с ногой. Хорошо? Хорошо, я не забуду зайти. Ладно, до свидания. Чего тебе надо от меня? Максим, что ты такой злой? Успокойся. Давай погуляем. Извини, Влад, но я только твое имя знаю и больше ничего. Извини, я не смогу. Я тебя понял. Пока. Он что, обиделся? Постой, Влад. Ладно, давай погуляем. А я думала, мы с тобой вообще дружить не будем. Я просто хотела с тобой поближе познакомиться. Вот. Ну ладно, давай пошли. Влад, можно задать вопрос? Куда мы идем? Ну, мы идем ко мне домой просто, ну, поближе узнать, поговорим там. Влад, пошли быстрее, а то ветер начался. Ты кого материшься? Успокойся. Всего лишь дом. Нифига, просто дом. Ты понимаешь, это целые хоромы. Ладно, пошли в мою комнату. Влад, чем мы будем заниматься? А сейчас узнаешь.
Продолжение следует.